Проверим. Спонсор ООО «Торговый центр ЦДМ» Маурицкого 70, где за один визит возможно выбрать все для ремонта и обустройства вашего дома. Новые салоны в категориях мебель, двери и отделочные материалы. Создайте свой интерьер с ЦДМ. В Воронеже и по региону в целом сегодня переменная облачность, осадков не ожидается, атмосферное давление 755 миллиметров ртутного столба. С середины дня начнет медленно снижаться. Ветер переменных направлений 2,5 метров в секунду. Температура по области 24-29, в Воронеже 25-27 выше нуля. Спонсор – торговый центр ЦДМ Маурицкого 70. Новые салоны мягкой и корпусной мебели в торговом центре ЦДМ. Стильная мебель от известных фабрик. Безупречные качества и комфорт. Ты не нашел на эти кирпичи, у нас есть такие. Или он нахуй не нашел? Ну, значит, он не пользовался. Да. Значит, ему это необходимость не нужна. Значит, он вправо только работает. Ну, правильно. Ну так как мы ее делали, блядь, должен стучать, да? А это 404 бара? Это 400 рублей. Ремонт готов. Отгрыз ровно.